Тихо падает дождь, превращается в лужи. Снова осень наполнила нам о себе. Листопад на ветру вальс последний закружит. И спешат облака, отражаясь в воде. На полях уж созрели колосья пшеницы, только грустными выглядят наши поля. От того, что собрать их, никто не стремится, и совсем недалекие зимы холода. Мы работники Божьи на нашей планете, и на землю ниспосланы мы неспроста, но ведет себя, как беззаботные дети, забывая о просьбе Иисуса Христа. Вы идите в сей мир и с любовью учите, будьте светом и солью для мира греха, и Творцу мирозданий людей обратите, принося их в молитве подножью Христа. На небесный призым откликаются души, собирая плоды с ранней утренней зари. Эта радость никто никогда не потушит у работников Божьей любви.